Всем здравствуйте! Приветствую вас на своем канале Обзор Кругозор. Сегодня я хочу рассказать вам, как с помощью программы Mobile Video Editor Plus убрать посторонние шумы видеоролика для YouTube. У многих видео присутствуют эти шумы. Вы можете пользоваться вот этой программой и убирать посторонние шумы с видео. Внизу в описании я оставлю ссылочку на эту программу. Это программа устаревшая, но ей можно пользоваться, и она сейчас актуальна на данный момент. Это версия 14, она в свободном доступе, так что скачивайте ссылочку, перейдете вот такое окно, и вот здесь вот будет, видите, Mobile Video Editor Plus 14 для Windows, также для Macintosh. Скачивайте. Плюс, что не надо не устанавливать никакие кряки. Она русская версия. Так что пользуйтесь. Вот здесь перейдете скачивать или вот здесь и установите ее. Итак, давайте покажу, как пользоваться этой программой. Так, открываем ее. Здесь создать новый проект, добавить файл. У меня уже подготовлен файл, на котором я покажу, как убрать посторонние шумы. Открываем его и слушаем необработанную версию. Всем здравствуйте! Сегодня я продолжаю играть в Стальной Охотник. Слышите, на заднем фоне такой как бы гул стоит. Нет. Вот это и есть посторонние шумы. Ладно, сейчас поехали. Мы их будем убирать. Итак, нажимаем на аудиодорожку. Нажимаем вот здесь, вот видите, типа эквалайзер. Это как бы настройки, свойства Audi. Нажимаем их. Здесь будет устранение шумов. Нажимаем его. Здесь ставим в районе 20. Выше сделайте, будут пропадать звуки. Ну, каждому нужно будет подбирать под свои, смотря какие у вас шумы, какой фон. Может быть даже меньше. Я обычно на своих видео делал 15. Ну, здесь уж очень сильно выраженные шумы. Я поставлю 20. Давайте применим. И давайте послушаем, что теперь получилось. Всем здравствуйте. Сегодня я продолжаю играть в Стальной Охотник. Как видите, шумы абсолютно исчезли. Некогда, времени нет. Звук стал чистый и качественный. Поехали. Буду играть. Так что вот с помощью программы Mobile Editor можно убирать вот шумы в редакторе. И тем самым вы сделаете свои видеоролики более качественнее. Что, естественно, отражается на продвижении видео, на смотрительность вашего ролика, когда звук качественный в ролике, убраны все посторонние шумы. Так что вот пользуйтесь. Далее, когда вы все применили, сохраняете видео. Здесь вы пишите свое название, какое вы хотите. Здесь дополнительно выберите настройки. Ну, в принципе, оставить как есть. И старт. Видите, у меня ролик короткий. Буквально несколько секунд сохранилось. Так что, в принципе, вот и все, что я вам хотел рассказать. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем хорошего настроения. Всем до свидания.